коллеги, я постараюсь очень компактненько. Ну, во-первых, я хочу всех вас поприветствовать на этой конференции. Фактически я вас всех приглашал, и я рад, что вы откликнулись на мое приглашение и приехали сюда. И здесь практически представлена вся Украина, есть представители России, есть представители даже Соединенных Штатов. Нам приехали, сюда и будут выступать не только у нас в аудитории, и даже через вебинары из Соединенных Штатов. Ну, а я сделаю два таких кратеньких сообщения. Первое, это я дополню вот выступление Ивана Павловича по поводу информационного образовательного пространства, а потом небольшую статистику просто дам. У нас было анкетирование. Я думаю, что вам будет интересно узнать вообще, кто же сюда приехал, кто мы такие, да, в а мое выступление касается чего? Это информационно-образовательного пространства. Значит, проблема, откуда, вот почему я начал вот интересоваться этой проблемой сейчас. У нас здесь собрались люди, которые дистанционным обучением занимаются ну, уже лет 10. У нас с 2000 года да, официально как бы, в Украине открыт, дан был старт дистанционного обучения. Есть старожилы, и они здесь присутствуют, но есть университеты, которые только начинают этим заниматься. И, соответственно, возникает вопрос, так что повторять их путь 10 лет идти точно так же, как все остальные. Понятно, идти надо другим путем, не тем, которым шли мы, разворачивая дистанционное обучение. И вот здесь на первое место, для того, чтобы мы развернули дистанционное обучение, полноценное современное обучение, Начинать надо все-таки, наверное, с информационного пространства университета. То есть сначала надо его создать. То есть каждый университет должен его создать. То, что такое пространство необходимо, это понятно. Вообще любой университет изначально это информационное пространство был, есть и будет. Информационные технологии просто меняют это информационное пространство. Возможностей стало намного больше. Соответственно, когда мы создаем пространство, нам бы хотелось иметь некие критерии, оценки. Да? Вот что считать хорошим пространством университета, что считать плохим пространством университета и так далее. Вот в этом плане нам может быть полезен конкурс сайта университета Webometrics. Значит, Webometrics, фактически, если посмотреть, ведет очень просто отсчет. Четыре показателя, по которым оценивается деятельность того или другого университета. Значит, кто ссылается на ваш сайт? А вашем сайте знают, значит, ваш сайт э, чего-то застоин. Э, вашу информацию можно найти в интернет? Поисковые системы разыскивает то, что надо, или не разыскивает. Или поисковые системы не видят ваш сайт. А что вы ценного выкладываете на сайт? Есть ли у вас PDF в формате особи? есть ли у вас презентации в PowerPoint ваших лекций, есть ли у вас видеоролики и так далее. Ну и, конечно, научная продукция, которую вы выкладываете. Вот такой рейтинг Хади, конечно, не может пока очень сильно похвастаться успехами в этом конкурсе. Хади сейчас занимает 8601 место, но если учесть, что полгода тому назад было 10 тысяч с лишним, то процесс, конечно, идет, в общем-то. Э, ну, э, мы можем посмотреть, а что у других университетов, да? Э, вот я привел некоторый такой выборочный рейтинг э, университета Украины. Вообще, университеты Украины начинают свой отсчет с двух, э, во второй тысячи. То есть в первой тысячи ни одного университета Украины нет. Россияне там, э, я сейчас не берусь сказать, сколько их там, но первые тысячи, двадцать университетов полгода тому назад было. То есть сайты университетов э, России намного эффективнее, намного мощнее, чем сайты университетов. Ну а уровень, вы видите, самый лучший, 1300, это университет Шевченко сейчас, ну он так... Э, улучшает свои показатели. Ну а все остальные, вы видите, вот я вам показал. То есть поэтому понятно, да, что хотим мы создавать что-то, значит, нам надо иметь хорошее информационное пространство. Тогда будет у нас хорошее дистанционное обучение, и тогда у нас будет качественный учебный процесс. Значит, вот университет сейчас занимается очень целенаправленно именно вот информационным пространством. Ну, прежде всего, навели порядок на сайте университета. Да, это визитка. Пока это визитка. И, собственно говоря, у любого университета такая визитка должна быть. Но есть портал, на котором накоплен колоссальное количество учебных материалов, которые просто надо переструктурировать и часть выложить в электронную библиотеку, часть просто выложить в открытый доступ для всех в интернете. Идет работа создания сайтов КАФИ. Разрабатывается репозиторий, в котором будут расположены все научные труды университета. Соответственно, электронная библиотека, фактически, она существует, то есть есть некие записи, но их нет в интернет, нет поиска, нет э, полнотекстовых материалов, это все будет. Ну, естественно, дистанционное обучение, Moodle, это само собой, э, в данном случае мы применяем. Ну и, конечно же, у них э, любое пространство это сообщество. То есть если в нашем пространстве информационном не будет преподавателя, не будет студента, которые там живут, которые каждый день должны туда зайти, посмотреть, а что у нас происходит, то тех пор э, мы можем просто говорить о неком и некой информации, которая висит в интернете, и все, она бесполезна. Она будет работать только тогда, когда работают в этом пространстве сотрудники университета и студенты университета. То есть это то, что надо вот, э, делать в настоящее время любому университету, который начинает свой... Э, ну, такая работа в университете проводится. Э, дистанционные курсы мы создаем, в общем-то, здесь в университете. Э, здесь используется весь опыт. Харьковского политехнического университета, а там мы курсы повышения квалификации у нас начались еще в 2001 году. 2001 года у нас отработана там КПИ, методика обучения преподавателя, методика обучения тьютеров, в общем-то создание курсов и так далее. То есть все, все это отработано, все это сейчас используется, то есть самые новейшие разработки они здесь используются но я еще раз подчеркиваю первое самое главное это люди которые есть в этом университете значит они будут определять все остальное значит э, так не понял что-то да э, немножко перелезну ну и собственно говоря дальше возникает проблема какая а какие курсы создавать то есть сейчас, если разобраться, вот вы, наверное, многие знаете, да, сейчас практически в интернете есть 4-3 генерации или три поколения дистанционных курсов. Первое поколение курсов было начато где-то в 60-е годы. Проекты плата тикет компьютерное обучение, на которое правительство Соединенных Штатов потратило колоссальные деньги, миллионы. В общем-то, это пехиверийский подход, если говорить с точки зрения педагогики. В 2000 году, когда мы начали только э, дистанционное обучение в Украине, весь мир перешел на социальный конструктивизм. То есть э, пошли курсы, э, которые уже требуют общения, курсы, которые требуют э, совместной работы и так далее. 2008 год мы переходим в новую эпоху, эпоху открытых курсов, которая базируется на конструк... коннективизме, то есть то, что сейчас делает Зимин. Соответственно, если посмотреть, то и курсы, которые мы создаем, в общем-то, они тоже должны быть трех уровней. На первом уровне, первый, второй курс, где надо закладывать базу, наверное, самый разумный вариант применять бихевиористский подход компьютерные, ну будем говорить, компьютерные курсы, да, вот делать. На промежуточном этапе, когда студент учится на втором, третьем курсе, когда идет его подготовка к профессиональной деятельности, здесь, наверное, скорее всего, надо уже использовать социальный конструктивизм. То есть это работа студента, управление работой студентом, общение со студентом и так далее. А вот Последний уровень ⁇ это работа с профессионалом, то есть человеком, который занимается очень серьезно научными исследованиями. И вот здесь, наверное, конструктивизм, коннективизм нам как раз и подойдет. Ну, вы, наверное, все знаете, сейчас идет открытый дистанционный курс в интернете, называется ⁇ Искусственный интеллект ⁇ который изучает одновременно 160 тысяч слушателей со всего мира а проводит этот курс э, Стэнфордский университет то есть корифеи в области искусственного интеллекта они обучают всех желающих во всем мире то есть в принципе это вот то к чему мы должны идти вот это я такое кратенькое дополнение закладываю вам Павловича. Э, и э, я хотел бы просто немножко статистики единственное мне пока статистику э, кто приехал как приехал э, сколько зарегистрированных я чуть позже тогда скажу, да, а вот что показывает анкеты, которые вы все проходили. Значит, я просто приведу небольшую статистику, кто мы такие, кто здесь собрался, чего мы, что мы хотим, что мы умеем делать, да? У нас всего зарегистрировалось 130 докладчиков, то есть если по докладам посчитать, у нас 130 человек, 84 доклада завтра. Да? Анкетировалось 46 человек. Ну, не все проанкетировали. Но, тем не менее, уже можно какие-то выводы делать. Значит, ну, вы видите, очень много собралось представителей, которые имеют опыт работы более 7 лет. То есть, это 35%, да? 5 лет 15%. То есть, половина имеет опыт работы более 5 лет. Хотя есть и люди, которые только начинают этот процесс, они в начале пути. Значит, э, теперь э, умеют создавать курсы. То есть э, такой вот был вопрос. Опять же, вы видите э, опыт работы более 7 лет и опыт работы 1-3 года здесь представлены. Ну, остальные так, в разброску, да. Э, есть даже люди, которые сюда приехали, не имеют опыта. Здесь его получить, Значит, следующий слайд, следующая информация. Ну, работа тьютером. То есть, понятно, первый подход, который я называл, бихевиористский, там тьютер не нужен, социальный конструктивизм это уже работа с тьютером. То есть, вы видите, что, собственно говоря, Работа с тютером у нас представлена тоже по-разному, то есть очень много начинающих, то есть этот процесс у нас начинается. То есть статус тютера уже становится понятным, и он уже практически присутствует в, разной, в любой организации. Значит, следующая ситуация. Какими в Украине уже... Удивить вебинаром уже никого нельзя, да? В общем-то, уже все используют вебинар. Ну, естественно, был задан вопрос, а какими же вебинарами, какими платформами вы пользуетесь? Вот вы видите, где-то половина использует Визик. Ну, я не знаю, может быть, потому что я все вебинары через Визик провожу, поэтому деваться некуда все. Сначала... Слушает у меня, потом начинает сами проводить. Может быть, это играет роль. Но тем не менее представлены и другие э, платформы, и вы видите, что в общем-то даже свои разрабатываются системы для проведения вебинаров. Э, следующее. Э, ну, мы все с вами э, очень много говорим о социальных сервисах, использовании социальных сервисов э, для своей личной работы, да, и в учебном процессе. Вот я проделал такой, позадавал вопрос, а чем же мы пользуемся, какими сервисами мы пользуемся для учебы и для работы, мы как преподаватели. Вы видите, ну понятно, YouTube, видеоролики практически пользуются все порядка 70%, да, процентов. Дальше идет Google Docs, Facebook, Одноклассники, ВКонтакте тоже присутствуют, но не очень сильно, да, в общем-то здесь. Другие сервисы представлены, конечно, поскромнее. Ну, я привел еще, вот я провожу параллельно сейчас опрос студента. Вообще, чем пользуется студент в интернете? Ну, вы знаете, да, сейчас на Западе есть такая градация, значит, цифровые аборигены и цифровые иммигранты. Вот названия такие применяются. Вот наше поколение, ну, по крайней мере, я, да, я цифровой иммигрант. А студенты ⁇ это цифровые аборигены. Ну, предполагается, что студент на первом курсе в школе, он уже знает, как... Кликать мышкой знает, как зайти в интернет, в одноклассники и так далее, и так далее. Ну а мы менее продвинутые, в общем-то, э, ну только учимся, для нас все сложно, все непонятно. Ну, если посмотреть на этот слайд, мы с вами видим, что в принципе цифровые аборигены крайне плохо используют сервисы в интернет. Что мы видим ВКонтакте, что мы видим? YouTube, что мы видим одноклассники, да? Про остальные сервисы наше молодое поколение практически ничего не подозревает. Хотя потенциал у этого, у этих сервисов очень большой, поэтому и нам имеет смысл подумать, да, по этому поводу. Значит, был задан вопрос, где мы с вами повышаем квалификацию. То есть, кто повышал. Значит, у нас, в принципе, Лидером оказался НТУ ХПИ. Значит, э, все в той или другой степени очно, заочно, очно, ну, в разных формах э, прошли систему повышения повышения квалификации в ХПИ. Э, КПИ здесь присутствуют только три человека. Э, университет менеджмента э, свиты, well, это система, которая э, занимается повышением квалификации э, ну, будем говорить, ведущих специалистов да, с образования у нас в Украине. Вот э, представлено два человека здесь. Ну и конечно, все остальные, вот по одному, два, вот э, я уже не выделял, там по одному где-то там человек проходил э, в НАДУ, это Академия Держуправления, э, там э, национальный университет. Э, Хмельницкий университет, там представлены, Сумчане и так далее. То есть вся эта система здесь представлена, но вы видите, вот ХПИ все-таки находится на первом месте. Вот такая небольшая статистика по нашей конференции. В общем -то. кто мы...